То сім у студії громадський арт, і я сьогодні в оточенні таких красивих хлопців, які приїхали до мене з самого Дніпропетровська, ну можливо, не тільки до мене, а взагалі в Київ підкорювати Київ, тому що це гурт вагона вважати Антон, Валентин і Станіслав хлопці. Дивіться, я готувалася до ефіру, от зробила такі вагонь-вагончики, тут на, на поїзд. От але найбільше мене ввело в якби в такі в роздуми, як буде ваша назва вашого гурту українською. Ну, увага наважати. Я так розумію, у вас ну, російською мовою творчість і назва. вот. І У вас є якісь ідеї? Бо в мене є своя, і я не хотіла вас не образити, хотіла просто пожартувати. Зараз я вам її відкрию. Та давайте сразу. Ну ось, отака у мене назва мені здається. Вагоноважаки. Вожаки, вожаки українські вагоноважаки. Вагоноважаки. Дозвольте, ну, я буду вот так вас сьогодні називати. Ні, хорошо. І на козаков, похоже, на йожиков. Так, да, воно так трошки, ну, не знаю, мені сподобалось. Так от, щоб з вами познайомитися, я хотіла зараз спитати у кожного з вас про свою, якби про своє музичне минуле. Я знаю, в кожного було зовсім різне до того, як ви зустрілися. Давайте по черзі просто розкажіть кілька слів, а потім покажемо глядачам, що з вас вийшло зараз, коли ви разом. А, во первых добрий день всім да. громадського. Я Антон Слепаков, представляю как раз-таки, единственным человеком, пока город Днепропетровск, это не совсем верно. Вот, потому что все-таки вагоновожатые базируются в Киеве. Вот. Mm -hmm. Я играл достаточно долгое время в коллективе, который носил название и друг мой грузовик. Mm -hmm. Хорошо, Валик. Да. Э, mm -hmm. я, меня зовут Валентин, тоже всем. Добрый день. До этого я играл в группе Люк. вот Я из Харькова и. вот перебазировался в Киев какое-то время назад. И мы со Станиславом вместе делаем тут музыку с Антоном. Добрый день, меня зовут Станислав. Я из группы ДОК. Я Майдан. Барабанщик группы ДОК. Базировались в городе Донецке. Но так как я последние, наверное, уже порядка 10 лет живу в городе Киеве, то фактически мы с Валентином создаем все в городе Киеве. А как вы разом взагали зустрелись? А как вы зараз продолжаете разом собираться? Вот так вы все из разных мест? Там? Валентина и Станислав живут в, в, в соседних микрорайонах, поэтому гораздо удобнее ну. собраться, чем мне. Вот. Но существует электронная почта, скайп, еще там фейсбук. Это, это подходы для створения музыки? Да, они мне присылают какие-то свои уже наработки. Вот, и... Будучи в Днепропетровске, я это все получаю, обрабатываю, так сказать, придумываю какой-то текст. Если всех все устраивает, мы тут же это все... Ну, тоже делаем какую-то черновую запись, и уже приезжая сюда на репетицию, которая происходит вот непосредственно перед концертами или перед турами, вот, mm -hmm. уже остается только там, ну, какие-то моменты уточнить, уже все готово. Вот такая у нас мобильная Ладно. Класс, ну, давайте что с этого выходит. Так, спочатку невеличкие видео, чтобы глядачи разумели, с кем мы имеем сегодня справу. Очком на граві не нарушиться схема встать, отряхнутися, продолжать строїть дом не по правилам. Ми повертаємося в студію громадського арт. Ви ще не побачили трошечки з, дещо творчості гурту вагоновожаки. Да. Э, ну, ми продовжуємо розмову. Хлопці, скажите, что каждый из вас привнес, ну бы в цей новый проект. То есть, каждый остался на своем месте за своим инструментом, или кто ну, то изменил кардинально? Не, э, не то, что не совсем так, а совсем не так. Вот вообще. Мы познакомились ну, с Антоном, знаем друг друга давно и в наших разных других группах мы дружили, как люди просто. Вот. И когда два года назад мы с ним встретились в Харькове, я тогда еще в Харькове жил, и его группа распалась, моя группа распалась. И я в принципе ну, не занимался электронной музыкой до проекта «Вагоновожатые», вот в той степени, какой сейчас я это делаю. Я просто играл на гитаре, придумал песни в группе «Люк», вот, и там ребята были гораздо более сведущие, чем я mm -hmm. в электронике, все. И поэтому с нами получилось то, что называется, новичкам везет. Мы просто с Антоном. Ну, ты абсолютно помнишь, измены свою. Ну да, я очень много. Роль ну, то есть я ну, стал писать музыку вот таким электронным способом. Изначально мы были с Антоном вдвоем. Это просто была такая. Переписка между двумя людьми. Мы выпустили два EP даже перед тем, как познаком... вот со с Стасом, начали работать. Вот, но я просто точно знал, что мы не будем выступать, и пока не будет барабанщика. Вот, и потом я переехал в Киев. И вот, мы сначала Стас отказался с нами играть. Вот, потом. Ну, ну не знаю. Не захотел. Когда мне предложили, это был такой очень интересный эксперимент для меня, потому что но в целом подход к созданию музыки, как бы ее живое воспроизведение, оно было совершенно новым для меня, как бы неизвестным как до сих пор. Поэтому я, честно говоря, я не очень люблю играть в клик, я думаю, это объясни, некоторые что некоторые барабанщики значит. меня поймут, да. Вот, как, у нас есть некая привязка к электронным звукам, mm -hmm. которые идут отдельно, как бы автономно, с такой, такой станцией. И вот для того, чтобы я как бы воспроизводил это все ровно, и это было синхронно, я должен играть, как бы с метрономом, как бы в ухе У меня постоянно в концерте, как бы идет всегда Боже. такой точный сигнал. И я, честно говоря, очень не любил mm -hmm. это делать до недавнего mm -hmm. времени. Это как бы некий такой дискомфорт для меня. А, но пришлось, потому что. Ну, как бы здесь задействовано всего три человека, а фактически такая стена звука стоит, поэтому ну, приходится на какие-то жертвы идти с собственным каким-то а, а мне ничего не приходилось менять. Я просто вышел к микрофону, как я привык делать, и просто воспроизвожу практически те же слова, которые я всегда воспроизвожу. Но, честно сказать, интересное восприятие, когда абсолютно другая стена звука тебя окружает. Если раньше я 15 лет пел практически под одну бас-гитару и барабаны в группе «Друг грузовик», то сейчас это такой электронный шквал. Ты умысленно не хотел, чтобы тут была бас-гитара? Ну, Ты так умышленно? вышло, так вышло. Ну, честно говоря, не, некоторое... Ну, хотелось дистанцироваться от бас-гитары. Уже очень она приросла к некоторым частям моего тела. Вот, и хотелось хотелось сделать что-то новое, тем более мы давно тяготели к электронному звуку, и был вот, лично у меня такой с прошлым, вот, ну, с ребятами из грузовиков был проект «Не грузовики», вот где мы вот отходили от этих канонов звучания и делали что-то другое. Вот. Ну, а вот так вот удачно вышло, что вот в течение 2013 года мы существовали как дуэт с Валентином, а потом уже решили выступать, и вот нам тут и подвернулся Станислав. Это было все очень удачно. Вот как вот эти вагончики э, примагнитились друг к другу. Mm -hmm. Ну, вы в таком, так, своего рода, как бы, открывачи в, в своей музыке, мне кажется. Как бы, как вы чувствуете себя взагалі среди іншої украинской музыки? Тобто, есть у вас якісь то погляд светлый светлое майбутнее, чем вы? Ну, понимаете, мы такой проект немного странный, то есть мы, в принципе, никаких не ставили и не ставим каких-то там маркетинговых задач перед собой. Вот, и, честно говоря, это все делалось просто just for fun как говорится и собственно ну, так прод... часто с да, продолжает <с> делаться то есть мне чем нравится проект вагона ну что раньше я имел дело с тем что ну как бы с какими то там с поп стремлениями достичь чего-то в поп музыке у меня были куплеты припевы проигрыши сейчас это абсолютно свободная форма и можно конечно ну, говорить о том что это как в украине какое-то новое какое-то течение но с другой стороны вот и на нашем примере я могу точно сказать что в украине мало Масса музыки как бы очень интересная. и ну, э, помимо группы Вагоновожатый, возможно, с нами сыграл ролик как бы наш вот мы еще в мае сыграли в маленьком клубе наш первый концерт там не знаю там на 50 человек первый наш концерт mm -hmm. был там, после этого на какие появились фестивали, и все это, это, произошло с нами действительно быстро. Но это очень сильно связано с э, смысловой нашей наполняющей, как мне кажется, и, и то, о чем мы, собственно, говорили в этом году. Вот, поэтому мы, как бы, можно сказать, не то, что оказались в тренде, мы его сами создали. Вот, то, э, помимо этого существует очень много э, существует очень много другой электронной музыки в Украине. Просто эти ребята, возможно, там кто-то поет на английском языке или что то еще. Но я точно могу сказать, что по технологиям и по тому, как они используются, у нас в стране очень много классных и действительно крутых музыкантов. Мы вообще не электронщики, у нас просто компьютер есть. Вот. Мы вообще барды, я считаю. Просто барды 21 века. 22 да. 22 -го. Бардом сейчас быть вот, ну, как бы с гитарой, мне кажется, это ну, уже трошки, архаизм. Трошки, да. Так, Бардом посмотрела. сейчас надо быть с ноутбуком. Вот мы современные барды и представляем современную бард-музыку. Ну, але ви не прагнете, вот, наприклад, як інші там. Чтобы быть более актуальным, более модным, посадить песню английскую, че там якое-то что-то. Мы, мы знаете, мы не делаем ничего. Мы не делаем ничего специально. Мы просто вот, делаем то, какие мы. Было бы странно, если бы Антон. Но у нас есть одна фраза на английском. Иногда Антон как бы, в запале на концерте кричит: We are tram Drivers from Ukraine. Но это наш английский текст. Ну и что, нужно уклониться от Дардона и давать эти кричаты, что то, мне кажется, что это не столько для того, чтобы завоевать англоязычную аудиторию, а скорее еще Блади Хунта есть в одной песне тоже такой крик. Вот. То есть можно сказать, что это наш шаг MTV. ХМ вот. Но опять таки мы не делаем ничего такого, на что мы не способны. Вот, то есть это все ну, нам самим интересно этим заниматься и. Но чему не работать? Ты же раньше в не брал в руки. Ну, Нет, то что мы писать... стали. Ну, во-первых, как бы я сразу же хочу. Сказать, что у нас не только ноутбук, у нас еще много чего вообще в принципе есть в нашем техническом райдере. И делаем мы это просто потому, что сейчас мне интересна вот эта эклектика. И то, что с нами происходит, это вот с одной стороны поэзия, причем поэзия не просто там какая-то там, на какие-то темы, а эта поэзия конкретно через одного человека проходит, и то, что его волнует, и волнует его друзей, очень часто он и об этом пишет. <laughs> вот. а с, с другой стороны, что касается музыки, то это не то, что там отдельно вот мы там музыку придумаем, а вот мы, Антон пишет на это там какие-то тексты, то есть это ни разу не грешковец, там, mm -hmm. который выходит и просто там читает какую-то прозу, вот, и люди... Я вважаю, що в мене є там куплети і Да, ну, зараз ми про це поговоримо. Я хочу зараз показати, як це відбувається на концерті. Oh. Uh, наші друзі з Дніпропетровська, громадського Дніпропетровська зняли відео з вашого крайнього концерту. І давайте подивимося, що вони там не Для нас це був подарунок такий. твоем ничком на гравии не нарушится схема. Встать, отряхнуться, продолжать строить дом не по правилам, а кому по нраву. Упасть тандема. Эх, не доехали. До базы не дотянули, чуть погнули корзину. Разбили колено, а если б так, половина велосипеда лежит в кустах, а вторая сама собой управляя, бежит отмен на столбик ртуть. Может, все-таки стоило в трубку дыхнуть. Эквилибристика, генетика, гены эквилибристика, генетика, гены. Это просто статистика, ну или простая дилемма. Выбрать путь, смазать цепь, одно неделимое целое. Выбрать путь, смазать цепь, одно неделимое целое. В чем конструкцию в пух и прах Будем ездить без шлема и без опаски Гораздо большая смелость в наше время носить шлемы и каски У нас получалось это именно так, не придавая это широкой глазке Ощутить, что такое упасть тандема Ощутить, что такое упасть тандема В студії знову ж з вагона і ви ще не подивилися, як відбувався в них концерт в Дніпропетровську, буквально тиждень тому. От, хлопці, скажіть, ви надаєте велику, якби перевагу чи не перевагу ну, значення текстам, так? Ну, ви пишете не ну, тобто, mm -hmm. там все таки є. сенсу и варто в них вслухатися, але от на концерте, наприклад, люди просто стрибають, що все-таки якось как бы, є приоритет, що мають слухачі робити от під ваші <laughs> пісні, танцювати чи слухати текст? Ну, они успевают делать сразу несколько дел, потому что я слышу, как кто-то отчаянно пытается повторить за мной, продекламировать. Было там так, кто-то да, навіть да. промовляє. Да, да. Кто... Ну, многие люди, ну, если этот текст, там, этот, этот трек уже чуть-чуть им знаком, они стараются его тоже воспроизвести. Кто-то не слушает текста, да, действительно, только прыгает. Кто-то не прыгает, только слушает. И все вот эти люди, они встречаются в одном месте на нашем выступлении. Вот, и каждый там, да, полная свобода. Кто что хочет, то и делает. Кто-то за Стасом повторяет, я смотрю, его партии на барабане. Кто-то также крутит невидимые ручки на виртуальных приборах Валентина. Это у нас так все происходит свободно. Мне один раз интересно рассказывали на нашем концерте в Киеве. побивали е, э, ребята з театру, актори з театру Франка. І не причому-то вони порівняли наш концерт і Антона, як знаєте, такий протестантський проповідник, от, який, там I love Jesus. Так, это ж якби там і музика, і в той же мені якась от іде проповідь, і от, ну, якби, вона так от. Ну, насправді, боно де я, ну, якби теж з колес сміялася з цього всього, я в Ефіопії потрапила на от таку проповідь, і ну, приблизно те саме вибивається, що у вас, вони починають просто, ну, там сказали, що у вас — У це... вас секта, да, сікта. Yeah. Да, у нас только єдине розліччя. Ми не ходимо після концерту з урною і вот, не збираємо баже yeah. Люди сразу платять за фото самі. Да. А можете розказати, от від ну якби який шлях проходить ідея і до до якби витвору до пісні, до композиції? Тобто в кого що з'являється, спершу текст, спершу музика? Вы знаете, за год произошло, ну, как бы вот, э, все происходило в разных конфигурациях. Мы за год сделали вот эту отдельную программу и собираемся сейчас делать еще, ну, какие-то вещи, вот, и там уже приближаемся к нашему, можно сказать, полноценному, полноформатному альбому, альбому, что ли. Вот, но каждая, каждый трек, каждая песня, некоторые треки родились от текста. То есть вот я, помню, шел по улице, Валику декламировал какой-то текст, там был уже внутренний ритм, и услышав этот ритм, который барабаном стучал мне в голове, вот мы оттолкнулись от этого уже делали. Есть какая-то вот отдельная там Валентин делает музыку, присылает мне и что такое. Есть вот сейчас уже несколько последних тем. Музыка идет от Станислава, который тоже да. там что-то придумывает. И они с Валиком как соседи да. встречаются рядом, вот и, и едут и поэтому схемы могут быть Чем самые иногда разные. Иногда Валик просит написать, Чем? иногда Валик да просит. Вот допустим э, уникальный случай. У нас был сделан трек, там был абсолютно другой текст и вот. Вроде всем он нравился, но Вали говорит, ну не то, Антон, надо что-то про хунту. Вот, как бы, слово хунта, она просто должна там присутствовать. Ну как бы хунта слово грубоватое и не совсем соответствовало нашим эстетическим наполнениям. Поэтому я придумал, что мы не просто хунта, а хундертвайсер хунта. Вот это как бы оно совсем вот. И сейчас это одна из самых популярных песен в нашем репертуаре, несмотря на то, что она еще не записана, вернее, ну еще ее нет там нигде, mm -hmm. записанном виде, только в Ютубе. Вот она, я думаю, одна из самых наших вот известных что ли. Ясно. А какие у вас планы вот сейчас? Ну, рик подходит до конца. Вы в этом году, вы в принципе вы в сагали mm -hmm. да. на сцене. Вас, э, Стас, что у вас подали? Куда вы куда вы дивитесь? Ну, ну мы будем планировать весенний тур безусловно. Тур? Ну конечно, да. Ну, обязательно, можно ну, еще, может это будет посетить тур, некоторые не города, тур, да. знаете, тур это такое слово. большое. А мы, мы местах мы уже, мы, уже, мы уже, мы уже, Можно дня, сказать, да. что мы сейчас, э, э, когда изначально мы с Антоном ну, создавались, это в принципе мы играли в группах, которые там, 70% концертов своих играли в России вот до этого раньше. И когда мы с ним делали, это что у нас сразу там были какие-то предложения в России. Мы думали, что в основном до того, до 2014 года мы думали, что мы будем играть в основном там. Вот сейчас так все это произошло, то что за год и mm -hmm. с нами то что произошло. Мы, мы как бы четко всем организаторам и промоутерам российским сказали, что пока все это тянет, ну, как бы продолжается, мы не можем играть, не потому что мы там, причем ну как бы не, не пытаемся делать на этом, мы хуже сделали себе, вот потому что мы отрубили очень большую часть, mm -hmm. по сути дела рынка для себя, вот, но мы внутренне просто не готовы там играть концерты, плюс если вы знаете наш репертуар, mm -hmm. А, а все-таки звиты запрошенные идут? Да, да. их да. немного, да. Но... Не но, но они есть. Они есть да. ну, и они все не, не, не приходят в активную фазу вот уже там обсуждение условий, а только вот и, там появляется какой-то, мы говорим, нет против, против. Да. Вот. и поэтому что касается туров сейчас очень сложно не говорить потому что мы в принципе в Украине это наша территория сейчас вот игры и поэтому ну особо как, больших каких-то туров в Украине очень сложно сделать особенно в такой группе странной как мы ну да у нас просто и в местах разные слуха досить, и ну вы в основном играли где в Днепропетровске, в Харькове в Киеве ну, ну так, мы, вот очень хороший концерт был в Хмельницком, хороший концерт был в Одессе там какие-то в кривом Роге Порожить, тоже, то есть, да. Есть, да, мы ну, сыграли вот в этом туре около 10 концертов. Угу. И, в принципе, все они были очень... Не ну... было ты в веком из какого-то особливого глядача, Во-первых, най... во -во -во что очень порадовало, даже в тех городах, где их было не очень много, они были все очень подготовлены. Они знали, куда они идут, вот они знали материал, они ждали, вот и пусть их было не столько много, как в Киеве, но отдача была от этих вот городов. Ну и, конечно же, вот финальная точка тура – это Харьков, родной город Валентина. Постарался на славу, вот все это закончилось. друзья Все пришли родичи. Ну <laughs> да, да, все пришли и вот что называется упали с тандема мы финально в Харькове замечательно. Поэтому ну что-то где-то будем играть, хотим наконец-то ну записать еще какие-то ну, материалы, опять же хотим выпустить полноценный альбом, потому что пока у нас только EP. Как угу. ну. вы советковаты, это новый рик рассказывает сразу первый же новый год, я не знаю, вот ли, были ли у вас такие жизни, да. Да, Нет, парни, как раз, у да. меня тоже ни разу не было, вот никому не нужны были наши артисты, ну вот эти коллективы на новый год так, корпоративы, а вот вагоновожатых сразу же пригласили год. Это для меня это очень странно. Потому что, понимаете, мы просто как бы, ну я очень слабо представлял, кто нас будет слушать и кто будет на наши ходить концерты, это такая сложная форма, куча текста, какая-то непонятная. Понятная музыка вообще жесточайшие барабаны, при этом и причем там песни, которые там часто даже могут кого-то обидеть, при этом даже там дизайнеров или там <laughs> даже, при, художника, да, да. При, даже художника, при этом эти дизайнеры они вот вообще как-то им все это нравится все, все то, что их хоть может обидеть вот, их и, просто да и то, что мы мы играем в Киеве как бы на такой знаковой можно сказать вечеринке со многими другими украинскими музыкантами да с запаской с вирусы то есть это Саму Компания ничь, очень да? душевная. Да, да. да, да вот, вот так мы в Closer Мезонин устраиваем такое интересное мероприятие. На двух площадках в Клозере будут играть диджеи, а в Мезонине будут играть живые коллективы. Вот и мы одни из этих... И мы, мы открываем вообще это, это, это все мероприятие. Поэтому для нас это честь. Oh yeah. Вот, yeah. Вот, yeah. Вот, так что. Клас, тоді ну зустріньте новий рік на сцені, і проведіть його з успіхами. Бажаю вам всього. Можливо, можливо хтось все таки прийде до вас новорічну ніч, послухати вагоноважатих, зустріти новий рік з ними. От і на завершення ми зараз покажемо ще одне відео. Вам дуже дякую з Новим роком наступаючи.